Ну, масло редко менялось. Или некачественно было залито. А также в картерных газах уже прорвалось его очень много. Вот видно по отложениям. Также владельцы сказали, что был сильный стук. То ли в двигателе, то ли в головке блока. Сейчас проверяем осевое смещение распредвала. Он тоже бывает сильно так стучит. Звук этот мы уже знаем, как определить. Сюда на заведенном двигателе надавливаем молоточком деревянной частью на распредвал, и стук пропадает. Сейчас посмотрим, насколько он смещается. Сюда вот показываю. Вот у нас выставлен 0. И я как можно плавнее буду перемещать распредвал отверткой. 1 десятка, 2 десятки, 3 десятки, 4, 5 десяток. Это уже полмиллиметра. Больше, чем полмиллиметра. 0. Да, 50, 1, 2, 3. В общем, можно вот эту гайку, крышку, можно стачивать смело на полмиллиметра. Отдадим токарю, так как я перемещал. Вот отверткой беру с одной стороны. Сюда вот, тут вот хорошо будет видно. Вот здесь. Вот ход огромный, полмиллиметра, даже больше. Покажу, как можно избавиться от этого стука, не применяя никаких инородных шайб, там еще чего-то. Можно родную заглушку сточить таким образом, чтобы втулка ее стала чуть-чуть длиннее. Это заглушка с инжекторного двигателя, фазированный распределенный впрыск. Здесь стоит датчик фазы, датчик распредвала. Здесь ее нет. Значит, она тоже вот не точенная, вот эта крышка. Значит, что здесь нужно сделать? Вот эту вот поверхность, вот до этого выступа, полностью, вот что отвертка показывает, сточить на полмиллиметра, чтобы вот эта часть стала выше на полмиллиметра. Индикатор ставили 55. Полмиллиметра.
Сколько сейчас Ну, получилось? пол-миллиметра я взял. Пол-миллиметра. Ну, Давай еще чуть-чуть. одну десятку, если что, я эту поверхность Да. дома на, На этом, камне подводим. на камне, да, подгоню. Чуть другая, да, форма? Да. Это у нас запас, а вот это вот именно с этой машины. Я их все на полмиллиметра делаю. Ну, да, если где, кстати, тоже пол-миллиметра. Это не за что, да? Другая форма. Ну да, такого еще не было. Это было без датчика фазы. Вот, Я понял. вот. И вот. Нет, это вот так попробуй. Такое будет радиальное биение. Куда дальше дойти? Это не получится. Видишь? Как радиальное биение. Так и не должно. Так таких еще не было крышек. Ну, раньше все были без этого, без датчика фазы. Не, ну Или- можно, в принципе, или знаешь, под сейчас вот тут, бензонасос. вот тут сейчас нажать, вот тут подровнять вот эти части. О, Они все отлично. равно уже. Вот эти 3 штуки подровнять. Это ж у нас ровное. Да. Ну просто радиальное биение убрать это, понимаешь, относительно вот этого диаметра. Сделаем базу между этими 3 лепестками. Везде взяло, да?
покажи его. Теперь биение не должно быть так. Теперь должно 5 соток у нас люфт быть. Ты не помнишь эти размеры биения? Нет? А там нет, там до 1,5 десятки даже, да, это максимально допускает. Да, ну когда оно чем меньше, тем лучше. Даже если оно